Европейская демократия со своей фальшью о правах и свободах разочаровала и наших беглых. Белорусы, которые спешно, покидая родину, думали о своем светлом евробудущем, теперь хотят вернуться домой. В комиссию, которая рассматривает обращение граждан, которые опасаются возвращаться в страну в связи с возможной причастностью к совершению правонарушений или преступлений протестной направленности, в том числе поступает вопрос от тех, кто находится в Беларуси. Об этом в интервью нашему телеканалу заявил заместитель генерального прокурора Алексей Стук. Пока среди заявлений не было ни одного соответствующего всем условиям, обозначенным в документе. Илона Красовская узнала, могут ли безнаказанно вернуться в страну те, кто ходил на митинги в 2020 году, а также в каких случаях можно рассчитывать на прекращение уголовного преследования. Расскажите, пожалуйста, как комиссия начала свою работу, сколько на данный момент поступило обращений? Ну, вот что касается первого, как мы поняли, почву прощупывали. Сразу отмечу, что в комиссию поступило достаточное количество обращений, но фактически все они не отвечают тем критериям, которые прописаны в указе. Причем поступили не только из-за границы, но и из территории Республики Беларусь. Еще раз обращаю внимание, что комиссия рассматривает заявления, обращения, только отвечающие тем критериям, которые прописаны в указе. Те, которые не отвечают этим требованиям, граждане будут извещаться об этом с целью, по их мнению, дополнения своих материалов, чтобы пакет документов был полным. Понятно, что каждый случай индивидуален, но, опять же, чтобы людям было понятно, какие же документы необходимо предоставить тем, кто находится за границей, но все-таки очень хочет вернуться домой. Прежде всего, они должны представить копию документа, удостоверяющего личность. В заявлении должно быть четко описано, какая просьба ими излагается. Кроме того, естественно, изложены такие требования, как необходимость отметить, когда последний раз уехали из Республики Беларусь, в связи с чем, исходя из чего они решают, что есть данные о совершении ими правонарушения или преступления, и какие претензии со стороны правоохранительных органов к ним могут быть предъявлены. Вы знаете, наверное, это такой вопрос, который интересует всех. Человек ходил на митинги в 2020 году, потом испугался, уехал, например, в Польшу, теперь хочет вернуться домой, но ему нужны гарантии, что, вернувшись сюда, в Беларусь, там его не ждет уголовное, например, наказание. Это вообще возможно? Каждое обращение будет рассматриваться, конечно, индивидуально. В целом отвечу, что возможно. Гарантия, прежде всего, это решение комиссии, которое будет доводиться до сведения этого гражданина. Комиссия будет всецело, всеобъемлюще, всесторонне изучать обстоятельства, которые будут изложены этим гражданином, и его личность. Будут запрашиваться мнения и сведения из компетентных органов, прежде всего из органов уголовного преследования и соответствующих компетентных органов, которые могут располагать информацией в отношении противоправной деятельности этого гражданина. И возможно принятие комиссии решения о возможности прекращения уголовного преследования с привлечением к другим видам ответственности. Это будет решаться, исходя из той тяжести совершенного преступления. Сразу скажу, это должно быть не тяжкое преступление. И также будет изучаться всесторонняя характеристика личности этого гражданина. Возможно и решение комиссии о целесообразности изменения меры пресечения, чтобы гражданин мог беспрепятственно пересечь границу Республики Беларусь. В каком случае даже не нужно людям тратить свое время, то, чтобы обращаться в комиссию, писать вам какие-то письма, вот когда не светит безнаказанное возвращение? Такие случаи будут. Если человек совершил тяжкое, особо тяжкое преступление, оно направлено на подрыв нашего конституционного строя, направлено против интересов национальной безопасности, интересов Республики Беларусь, особенно если связано с насилием в отношении представителей власти, то таким людям, конечно, снисхождения ждать не стоит. Но все равно я замечу, что даже в таком случае добровольная явка, раскаяние в совершенном преступлении, возмещение ущерба
будет учитываться. Ну, вы наверняка слышали все эти разговоры про заманить в Беларусь обманом, там, а потом закрыть в тюрьме. Как вы вообще на все это реагируете? Это не соответствует действительности. Если комиссия приняла решение о возможности прекращения уголовного преследования, о возможности проявления снисхождения к человеку, который готов вернуться в Республику Беларусь, то так оно и произойдет. Поэтому не нужно поддаваться провокациям, не нужно верить всякого рода штабам, которые будут, конечно, рекламировать свою информацию о том, что, вернувшись сюда, какой-то карательный механизм тут же будет запущен в отношении вас. Указ действительно направлен на то, чтобы помочь раскаявшимся гражданам вернуться в Республику Беларусь и встроиться в нормальную жизнь.